звуки боли. Блин, какой бред, а? Что так? Удалось вернуть деактивацию. Баклир! Я вижу врага. А, я убил его. Хорош, плент, плент на Б. Плент. Плент. Швырну гранату. Процесс отключения запущен. Охраняйте. Сверх. Не перекрывай. Забей, мы ждем. У них еще есть. Ща. Еще жив. А, ну он ты все, он не успеет. Дно ступенчатый. Подборы игроков. Не могу не согласиться. Диффьюзер. Капкан, где-то сработал на первом. Вот у меня на этой, на точке. Где он? На диффьюзер у меня. Один враг еще жив. Засек врагов. Первый этаж. Устранить врага и возобновить охрану контейнера. Контейнера прекратить. Контейнер активен. Контейнер обнаружен. Сам полса, понял. Заряжаю. Ищу электронику. Нашла контейнер с отходами. Да-да-да. Умный клеймор, умный клеймор. Отлично. Оп! Вот так улетел. Просто как торпеда.
Ну вот на втором деактиватор, например, и там враги. От одного до двух. Один слева. Один справа. Стреляй сначала справа. Бею! Бею! Сейчас, прыгнет. Не, я с дробовиком. А? А слева, слева, слева! Прыгнул! Хорош! Еще, еще! Мощи, мощи, мощи! Красавчик. Осталось два врага. Ну, слева тебя не может быть, только справа теперь. Здесь и все тихо. Деактиватор забирай. Удалось вернуть деактиватор. У тебя есть 2 минут. Один. Один противник жив. Ну и один на точке на Б. Да, он, видимо, хочет, чтобы ты или выиграл. Ты можешь дрончик кинуть. Или хочешь себе килл забрать. Можешь пропилить, вот здесь люк есть позади тебя. Если там он не усилен, то пропиливай. Кинь туда дрон сразу. Так. Перепрыгни бар на стойку. Ну там нет никого. Значит, он на. Ну, дропся. Что поставить? Point. Он сон справа будет. В дыре, в дыре, в дыре, в дыре. Справа, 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 в дыре. Он прям в угле зажат. Красавчик! Я сохраню это. Победа. Противник нейтрализован. Один, одного не жуну. У меня есть. Вон Твич. А, блин. Упс. Как сказать? Чем, с какой кнопкой? Ну, у меня, и не знаю. Ну, просто напиши, Т, сори. Контейнер. Изи! Вот что значит касл! Вот значит, что значит. Блин, вот своим я хорошо по голове попал. Заряд обнаружили. К обороне. Противник жив.
Поражение.